Он бежал по осенним лужам, а в руке держал букет алых роз. Хоть и очень устал, был простужен, но его словно ветерок нес. Ведь любимая ждет с утра его, а в руках своих держит нежно ту, что сотворили и ждали больше всего. Ему увидеть ее было не в моготу. Перед сном он ей пел песенки и полночи ее носил на руках. Увел ее в жизнь по лесенке и видел лишь радость ее юных очах. Он ей сказки читал в своей юности и в разные игры с малюткой играл. С ней легко забывал он про трудности и ни капельки с ней он не уставал. Было с доченькой счастья немало. Он в жизни так не любил никого. Но однажды наградой стало, когда папой она назвала его. Ее берег он от разных напастей, и грозой для ее обидчиков был. Он укрывал ее от ненастей, но однажды он в небо с ангелом взмыл. Нет папы, и игр не стало, и сказки ей никто не читал. А детство ее исчезало, за ним следом шел жизненный сериал. И вот она в красном платье. Красавица. У нее выпускной. А за пышной черной прядью очи взирают красы неземной. Бал окончен. Пора расходиться. Но у дома ее ожидала беда. Не желали с ней мелочиться. И в пьяном угаре взять без труда. Она долго сопротивлялась. Но мощный удар. И на землю легла. В подсознании мысль затерялась. Но последнее слово крикнуть смогла. Все. Отключилась. Чья-то тень вдруг скользнула в ночи. И в беду мертвой хваткой вцепилась. Больше беде не помогут врачи. Все. Красавица наша в сознании. Ее парень соседский нежно поднял. Спасибо. Была я на грани. То не я. Их мужчина всех смел. Вдруг резко сердечко забилось, к мозгу мигом отправив мощный сигнал. Папа! Сквозь слезы пробилось. Он дочь до сих пор оберегал.